Дорогие зрители, сегодня вы услышите историю, от которой становится не по себе, потому что речь пойдет не просто о реке, а о силе, которую невозможно объяснить до конца, о месте, где природа живет по своим законам и не прощает ошибок. Это история о Енисее, реки, которая на протяжении тысячелетий хранит тайны, пугает и одновременно завораживает каждого, кто оказывается рядом. Устраивайтесь поудобнее, потому что дальше вы узнаете то, о чем не рассказывают в учебниках и о чем предпочитают молчать даже те, кто видел это своими глазами. Енисей — это не просто река, это сила, которую невозможно подчинить. Он не течет, он прорывается через континент, словно живое существо, устремляясь от гор Монголии до ледяных вод Северного Ледовитого океана. Он разделяет Сибирь на две части, как границу между мирами, и тянется более чем на 3400 километров, превращаясь местами в настоящую водную бездну. Весной он может быть спокойным, почти тихим, а уже через несколько недель превращается в разрушительную стихию, сметающую все на своем пути, заливая берега так, будто сама природа решила стереть границы между сушей и водой. По объему воды Енисей входит в число крупнейших рек планеты. Его бассейн — это территория, где могли бы разместиться сразу несколько европейских стран. Официальная наука называет его мощной гидрологической системой, жизненной артерией Сибири, домом для редких видов рыб и животных, но те, кто живет рядом с ним всю жизнь, охотники, рыбаки, старожилы, говорят о другом. Они говорят, что у Енисея есть характер, и этот характер далеко не всегда добрый. Первая тайна — гигантские таймени. В водах Енисея обитает рыба, о которой говорят шепотом. Таймень — хищник, способный вырастать до невероятных размеров. Но старые рыбаки утверждают, что настоящие гиганты давно ушли в глубины, туда, где дно уходит на десятки метров вниз. Они рассказывают, что в тихие ночи слышат тяжелые всплески, будто в воде переворачивается что-то огромное, и вода идет волной без ветра. Один случай до сих пор передают как легенду. Крепкая сеть, рассчитанная на крупную рыбу, была разорвана так, словно ее перерезали ножом, а лодку, стоявшую рядом, чуть не перевернуло. Старик тогда сказал: «Это не рыба, это хозяин реки». Вторая тайна — подводные провалы. В некоторых местах Енисея эхолоты не могут показать дно. Глубины меняются резко, словно под водой есть провалы или пустоты. Водолазы, пытавшиеся исследовать такие места, говорили о странных течениях, идущих не по направлению реки, а как будто изнутри земли. Третья тайна — каменные рисунки на берегах. Вдоль Енисея встречаются древние петроглифы, лица и символы, высеченные на скалах, но многие из них расположены в местах, которые регулярно уходят под воду. Зачем создавать рисунки там, где их не видно? Местные верят, что эти изображения предназначены не людям, а самой реке. Четвертая тайна — ночное свечение. В безлунные ночи над водой появляется слабый свет, будто река дышит. Ученые говорят о газах или микроорганизмах, но объяснить точную закономерность появления не могут. Рыбаки же знают, если вода светится, будет хороший улов. Пятая тайна — звуки в тумане. Осенью, когда густой туман накрывает реку, люди слышат странные звуки. Гул, шепот, иногда ритмичные удары, словно кто-то бьет в глубине. Однажды экипаж судна записал такой звук, но источник так и не нашли. Шестая тайна — непредсказуемые разливы. Енисей способен подниматься и спадать так, как не предсказывает ни одна модель. Гидрологи признают, иногда река ведет себя так, будто игнорирует все расчеты. Седьмая тайна — затопленные следы прошлого. На дне реки находят остатки древних поселений, но иногда встречаются предметы, не похожие ни на одну известную культуру. Восьмая тайна — ледяные круги.
Зимой на поверхности льда появляются идеальные кольца, происхождение которых до конца не объяснено. Люди говорят, что рядом с ними становится тревожно, будто место нечистое. 9 тайна. Зверь из тайги. Охотники рассказывают о встречах с огромным хищником, который не боится человека и смотрит так, будто понимает больше, чем должен. 10 тайна. Подземные пустоты. В районе островов и берегов иногда обнаруживают провалы в грунте, словно под землей есть пустые пространства. Их быстро засыпают, и исследования почти не ведутся. 11 тайна. Голос Енисея. Люди, прожившие рядом с рекой долгие годы, утверждают, что иногда слышат его голос. Низкий, протяжный, как будто сама вода говорит. Ученые объясняют это инфразвуком, но те, кто слышал, уверены, это не просто звук. Это ощущение, будто река обращается именно к тебе. Вот такой он. Енисей — не просто поток воды, а живая сила, древняя и непредсказуемая, хранящая в себе тайны, которые не спешит раскрывать тем, кто не готов слушать. Друзья, напишите в комментариях, из какого вы города и страны. Очень интересно узнать, откуда нас смотрят. Поставьте лайк, если вам понравилась история. И не забудьте подписаться. Впереди еще больше сильных и захватывающих рассказов.